Храп. Как много в этом слове. Особенно для тех, кому посчастливилось жить в одном доме с храпуном. Бессонные ночи, постоянное раздражение и усталость. Да и человеку, который храпит, не так уж легко живется. Мало кому понравится, когда всю ночь на тебя шипят и пинают. Но храп – это не только противные, как гудок паровоза, ночные трели. Иногда это серьезная угроза твоему здоровью. Почему же опасно его игнорировать? По статистике, около 30% взрослого населения планеты постоянно храпит во сне. Пожилые люди храпят чаще, чем молодежь. Ну и от 10 до 14% малышни в возрасте от 2 до 4 лет, похрапывая, иногда не дают любимой маме выспаться. Самым громким храпуном считается бабулька из Великобритании по имени Дженни Чепмен. Когда она отправляется вздремнуть, ее бедный муж закрывает все двери и накрывает голову подушкой. И не мудрено. Звук ее храпа может достигать 111,6 дБ, а это на 11 дБ громче гула самолетного двигателя. Но в среднем заядлые любители похрапеть не превышают 70 дБ, что тоже не очень радует, так как сопоставимо со звуком отбойного молотка. Что же такое храп? Когда ты спишь, все твои мышцы расслабляются. Мускулатура глотки и ротовой полости не исключение. Из-за этого дыхательные пути сужаются, создавая турбулентность вдыхаемого воздуха. Ткани вибрируют, часто соприкасаясь, создавая еще большую преграду для воздуха. В результате возникают раскатистые, а иногда прерывистые трели, за которые твоя вторая половинка уже готова выгнать тебя из дома. Бывает, храп носит временный характер. Его вызывает сезонная аллергия, воспалительные процессы в носоглотке и положение, которое ты занимаешь во время сна. Ну и, наконец, лишняя рюмка алкоголя, выпитая на тусовке с приятелями. Но иногда для храпа бывают более серьезные причины. Например, строение носа, челюсти, искривления, вызванные травмой. Также ночные серенады гарантированы тем, кто на булочках и пирожных наел не один лишний килограмм. В этом случае жир в области шеи во время сна давит на дыхательные пути. Очевидно, что храп доставал народ с испокон веков. Так в своем знаменитом словаре Владимир Иванович Даль приводит старинную русскую поговорку «Не храпи, татарам продадим». Но только в начале 19 века эту проблему стали рассматривать с медицинской точки зрения, когда английский медик Джон Чейн в 1818 году описал нарушение дыхания во сне у людей с сердечной патологией. Одним из самых серьезных расстройств, связанных с храпом, является синдром обструктивного апноэ сна или СОАС. Слово «апноэ» с греческого переводится как «безветрие». Главным признаком этого состояния является временная остановка дыхания, за которым следует громкое всхрапывание. При тяжелых формах человек может переживать 400-500 остановок дыхания за ночь длительностью до 1 минуты. Это выливается в острую нехватку кислорода. Во время такой встряски мозг частично или полностью просыпается. А это значит, о выспанности на следующий день можно забыть. Подобные явления могут привести к серьезным сердечно-сосудистым заболеваниям, например, инфаркту или инсульту, что смертельно опасно. Но это лишь часть неприятностей. Группа корейских ученых из университета города Чосин и медицинского колледжа при Сеульском университете провела крупномасштабное исследование. В течение 5 лет они изучали 2240 пациентов с обструктивным апноэ в возрасте старше 40. Они выяснили, что люди, страдающие средней и тяжелой формой этого синдрома, рискуют умереть в 2,5 раза чаще, чем те, у кого это состояние выражено слабо. Еще одна группа ученых из Америки обнаружила связь между болезнью Альцгеймера и синдромом обструктивного апноэ. Вместе со своими коллегами доктор Рикардо Осорио из медицинской школы Нью-Йоркского университета обследовали 68 бабушек и дедушек, средний возраст которых 71 год. Ни у кого из них не было явных признаков слабоумия. С помощью сканирования спинномозговой жидкости медики обнаружили маркеры болезни Альцгеймера только у храпунов.
В общем, храп может не только испортить жизнь окружающим, но и серьезно навредить твоему здоровью. Способы избавиться от храпа, конечно, есть. Начиная с физкультуры для мышц ротовой полости и гортани, заканчивая хирургическим вмешательством. Но форм и причин ненавистного храпа слишком много. И разобраться тут может только врач-сомнолог. В любом случае, здоровый образ жизни и контроль за массой тела никогда не помешает. Хочешь увидеть, как снимался этот выпуск? Заходи в группу ВКонтакте. Там можно заглянуть за кулисье научпока и задать вопросы для следующих выпусков. Не надо ждать откровенных признаний. Извините, если я кого-то расстроила. Если хочешь пить, пей до, пей во время, пей после. А креатив можешь оставить на потом.